Доброго ранку всім. Хворію тут <клухи> так, прохладно, прохолодно. Тому я в капелюхі. Так, ну шо, Прокоментую футбол, що ми вчора бачили. В'язаю всіх з перемогою. <клухи> Як би не було, а воно перемога. Так, ну по нашим баранам. Состав. Ну, общее впечатление от игры. Играли в целом хорошо, старались, но когда забивали гол, у нас появлялся вот этот провал на <coughs> минут 10, непонятный какой-то, на 15. Два раза, и в первом тайме, и во втором. Газимбаржанцы ну, остановились на мяч, и играли первым номером, и мы еле выносили мяч, но это ненормально. Я вообще не могу понять, почему такая просадка. Забили мяч и, ну, и дальше, дальше, дальше. Давид, Давид. Сама игра до забитого мяча была правильно абсолютно. Вона туда отдохнуть, выпустил деревяшку. Ну, долбика. Ну, не алло, вы же сами видите. Он старался, ну, вот моя табуретка, его вопроси, что не делай, или на конная лавка. Там, где пресс качаю. Она, ну, это на конная лавка. Она никого не, не конечно не Батистута, это просто у него фамилия такая, Довбек, Довбаты. Состав сборной так чуть, чуть пугал, подкумаривает нестабильная игра Забарного. теряет позицию, медленно принимает решение, куда, на какую зону отдать мяч. Один пас у него хороший, обостряющий, потом 2 три косяка, потом опять один хороший. Ну, в общем, и такое у него. Не чувствуется, что там какой-то, знаете, лидер, лидер, лидер аж пассажир. Вот у нас когда Шевченко, я его не люблю как человека, а как игрок он был крутой. Ну, вот в молодые годы, когда он только перешел в Милан, но ну это это полкоманды был, минимум. Конопля такой, ну, он не правый латераль фулбэк, он такой вольный художник, плеймейкер. Опять с из зоны забарного конопли этот прибежал. И забили нам гол не обязательно. В раздевалку на 48 минуте. Зачем его было пропускать, вообще непонятно. В целом, при том, что до каждого забитого мяча у нас в сборной было нормальное преимущество. Играли правильно и по сути. Шли вперед, не занимались этой судаковской дрочью. Пас лишь ради паса. Ну, как забивали гол, потом ну, начинались ну, качели. И концовка матча была нервная, еле ли закончена. А даже за голову хватались. Такое впечатление вроде не чемпионы мира. Трубин. Ну так, более-менее. Конопля за Барна я сказал. Коноплю заменили после первого тайма, и, слава богу. Он должен что-то делать над своим... Если ты правый защитник, ты за, ну, занимайся отбором. Ты что, балерина, юбку одел. Выключу интернет, не отключу. Извиняюсь. Матвиенко, на удивление, сегодня более-менее. Даже что-то там пытался отдавать. Он <клёк> конопли запомнился, ударщик. крестовину забил бы бы. Был, ну, красивый гол. Миколенко молодец. С неба звезд не хватает, но надежный человек. Ярмалюк, ну, подбегал свое это, в зоне боксу-бокса неблагодарная работа, мокрый был, два пота сошел. МВП матча Малиновский. Хорошо, что выпустил с первой минуты Волошина. <coughs> И радует медленный Гуцуляк. Да, он играет в медиафутбол, он такой под мнением, такой, ну видно, что альфа-самец. Ну, забивает уже какой матч. Он же такой, Гуцуляк не про то, чтобы опуститься ниже, отработать. Ну, видно, Ребров, ну, как бы у них там какая-то своя химия, Высу, выпускает его, он забивает. Ну, первый гол Малиновский забил Свояка в там как в бильярде. В, в, попал в опыт <coughs> Гуцуляку. <coughs> Волошин понравился. Умненький мальчик, его надо наигрывать. Он видит поле, он читает игру. И, в принципе, он организовал второй гол. Отдал Гуцеляку, Гуцеляку видел Малину. И Малина в косашку правой ногой опять своей кабанистой забил. Ну, у него большой опыт, молодец. У этих, что мне понравилось, у азербайджанцев неплохо выходят э, с подпрессинга и довольно-таки квалифицированная команда в контроле мяча. Эти сыграли в ничью, таблица у нас. Франция 10 очей мы 7. А если бы мы не потеряли вот этот ненужный этот с азербайджанцами пенальти, долбанная Зинченко, то у нас бы было бы 9 очей. Как бы нарядно было, да? Но если бы у бабушки был перчик, то она была бы дедушкой. Или наоборот. Так. Другие матчи. Уэльс, Бельгия. Ну, матч, в принципе, был равный. Понятно, что Бельгия чуть выше класса, но Уэльса много молодежи с АПЛ. Такие по 10, по 12 миллионов. А то и дороже. Если бы не вот эти два пенальти, те, что Дебрюйна забил, ну, ну сами виноваты, руки были. Не выставляйте руки, так было бы ничья. А так Бельгия выиграла 4-2. Второй пенальти вообще вот так вот выставляет прямой рукой. Ну, как Зинченко. Зинченко что же вот так. Типа, по Марадону захотел покосить. Северная Македония удивила с Казахстаном. Они в волю выглядели лучше, но они не забили свое. Караман этот, Дин Мухаммед, Рахимулы, господи, извините, набор букв. Забил, ну, затолкана. Из Казахстана так огрызался. Они терпели не выглядели. Энис Барди забил красиво и -за штрафного. Были еще моменты, но они не забили свои. Что мы там видим? Бельгия на первое место вышла. Македония на втором, Уэльс на третьем. <coughs> Македония посмотрел со статом и игроков-то толком нет, таких, что ого. -го. Швеция, Косово. Ну, разочаровала Швеция. Фесника Слони, этот, по-моему, с Интера, забил гол. А Швеция состав... Ну, Дьоки, Решисок, Айяри. Ничего не смогли сделать. Дичь какая-то. Словения, Швейцария, нули, как и предполагал. Северная Ирландия, Германия. Игра, в принципе, была равна. Северная Ирландия даже забили, но не засчитали. Там тоже 5-6 игроков в АПЛ. Толков, толков. А потом навес был, Вальтемада забил спиной. И так, в принципе, немцы игру засушили. Ирландцы лучше были во втором тайме, но не забили. И у них таких моментов не было. Были, били издали. Немцы близко не подпустили. Так, что еще вчера? Словакия-Люксембург бахнула, как я и говорил. Исландия-Франция в теме. Да игра, в принципе, была равна. Исландцы сначала забили, и были моменты, не забили. Потом Франция два забила. И исландцы в самом конце малолетка вышел в девяточку, положил мяч. Заслуженное ничья. Так, по сегодняшним баранам. Сегодня у меня будет Малиновский на заставке. Заслужил за два матча. Ну, Добик, ну его надо убирать. Ну, ну, возьмите мою табуретку. Она хорошо играет. Просто дичь, не игрок. Он то что-то пытается, он вообще не знает, что с мячом делать. Он то хватает его и судорожно ищет кому сбросить отскоку то на свояка и все <связать> такая машина та та -да продавливай он же вообще не продавливает иди в обводку забивай он был такой янкер в баварии карсон янкер эстония молдавия да я не скучаю, что эстонцы сегодня дернут 2-1. Они мне понравились от предыдущей игры. Италия, Израиль. Да, Италия 2-0. Португалия, Венгрия. <coughs> Португалия 2-0. Андора, Сербия. Да, на Сербам надо выигрывать. 1-2, надеюсь, выиграют сербы. Испания, Болгария. <coughs> Испания 4-0. Турция, Грузия. Ну, Турция 2-1. Латвия, Англия. <coughs> Ну, Англия 2-0, 3-0. На выезде выиграют. Ирландия, Армения. Ирландия, Армения. Да ну будет бойня, но я думаю, ирландцы выиграют 2-1. Ну а так, в принципе, все. Из сегодняшних матчей, если бы я, не знаю, может что-то будет смотреть, я Турцию и Грузию посмотрю. Еще раз витаю вас. Сегодня день создания УПА, 14 желтня. Всіх патріотів, націоналістів України вітаю. Ми повинні брати приклад цих дідів, які <клухи> загинули за майбутнє Україну. Ну і віримо в луче.